Ребята, добро пожаловать на Венес Бич. Здесь у нас скейт-парк. Смотрите, какую классную построили штуку. Здесь у нас мужчина с музыкой. А здесь у нас на роликах танцуют под музыку. Вон как прикольно. Опа, опа, опа. Классно, да? Вот наш Венес Бич. Дорогой и любимый. Чего здесь только нет. И туда дальше, если там вам будет видно, там уже видно Санта-Монику, ее пир и колесо, которое сейчас в тумане. Это там, где уже мы с мамой живем. Вот такая вот кутерьма. Немножко прохладненько, но в принципе прикольно и весело. Отовсюду музыка, я, конечно, не слышала столько музыки на 1 квадратный метр. Вот как он катается. Опа! Блин, как страшно. Вот что выделывает, да? Чуть не упал. Мужчина в возрасте. В общем, веселье. И марихуана, ребят, пахнет везде. Идешь прям на каждом шагу. На каждом шагу. Вот они едут. Быстро. Он вообще какой же нужен все-таки баланс, ребят, да? Чтобы вот на этих штуках не свалиться нафиг. Опа! Вот так вот. Смотрите, там прямо они даже на этих, по лестницам даже скатываются на них. Черт-те что. Черт-те что, и сбоку бантик. А еще можно просто встать и потанцевать сами с собой. Так кому-нибудь приткнуться так. И потанцевать. Привет из Венес Бича, ребята.